Здравствуйте! Хочу показать вам, как правильно делать компресс и ингаляцию с картошки. С картошки очень полезный компресс и ингаляция, когда у вас болит горло, когда у вас кашель. И неважно, то ли он только начался, то ли он уже застаревший. Картофель и вместе с содой он дадут вам практически очень быстрый результат. Хотела сказать, даже мгновенный. Вы почувствуете облегчение. Сейчас я вам покажу, как это правильно сделать со своего личного опыта. И хотя я сейчас вполне здоровая, но я вам полностью покажу весь процесс. Выбираем самую мелкую картошку, какая у вас есть, или покупаем, выбираем. Добавляем даже очистки, которые у вас в этот день есть свежие, можно и не очень свежие, потому что как раз именно вот этой вот в очистках самое то, что надо нам для того, чтобы мы подышали и над этим паром. Заливаю водой и ставлю на огонь до закипания и потом на медленный огонь для того, чтобы она сварилась до готовности. Не солю. Так, картошка уже сварилась. Немножко отцеживаем жидкость. Не всю полностью, но немножко отцеживаем. Теперь открываю крышку. Насыпаю сюда еще соду. Насыпаем. Так, немножко перемешиваем. Чтобы дышать еще и парами соды. Ну, это так мы всегда делали. Это я показываю вам. И смотрите, накрываюсь одеялом. Это я показываю одним, а вообще накрываемся двумя прям одеялами, вот так. И здесь хорошо дышим. Вдыхаем через нос, через горло. И дышим до тех пор, пока будет хороший пар. Можно даже взять побольше кастрюлю, побольше картофеля. И если это ребенок, то можно с ребенком сюда ребенка держать. Взрослый держит, ребенок сидит над картошкой и хорошо дышит. Дышим долго, пока идет пар. Вдыхаем этот картофель. Вот. Ну, я посижу, пока что погрею свое лицо. Покашляй хорошо. Не кашляется. После этого надо хорошо сразу же одеть на голову. Или так, как у меня, или же полотенце. Должно быть обязательно закрыта вот эта вот часть. Вот так вот. И сейчас уже кто там ухаживает за больным, делает с этой картошки компресс. И сейчас мы сделаем. И его надо потом будет положить вот так на горло, на бронхи, вот так, ну, в этом месте. Ну, я уже положить не буду, потому что я здоровая. А как делать его? Сейчас мы сделаем. Так, эту картошку я отцедила. Хорошо сейчас разминаю. Толкушкой. И совсем еще горячей выкладываем на салфетку. Салфетка должна быть какое-то полотенце хлопчатобумажное. То есть оно должно быть не искусственным, естественно. Вот. Вот такая, видите, картошка. Она пахнет хорошо. Она очень хорошо, глубоко прогревает. Так. Высыпаю сюда просто на салфетку. Вот так, ничего, что много. Можно, конечно, распределить, можно положить и на спину. Но на спину не очень удобно. Мы обычно делали всегда на горло и на... Вот так. Ну, минуя немножко сердце. Поэтому сюда как бы к горлу можно немножко... горячая. Она и должна быть такая горячая. Вот так. Сейчас, секундочку. И так формируем просто
Вот это на горлышко. Вот так. Укутываем, как куколку. Оно, конечно, сначала будет сверху, потом можно целлофан или вот такую бумагу. Вот. И представьте себе, ну, оно можно так, видите, картошка, она хорошо формируется. Вот так. Поэтому, смотрите, сначала она, видите, горячая сильно. Поэтому, если вот это вот тело, то кладем вот так еще полотенце. Вот, и потом на полотенце, потом бумагу или целлофан. И сверху укутываем какое-то еще полотенце или желательно что-то такое шерстяное, тепленькое укутать. Если это ребенок, конечно, надо еще каким-то образом еще это закрепить. Вот. И оставить вот так, пока будет тепло, оно будет там прогревать хорошо. По мере того, как будет остывать, можно полотенце вот так чуть-чуть поднять, вот так какие-то слои вытянуть. Вот, и сюда сверху накрыть. Ну, сверху или сбоку. Оно будет опять греть. И так вот оно будет прогревать и прогревать. Главное, чтобы вот это вот здесь было хорошо, вот так укутано. Вот. Или вот так, если это, еще раз повторяю, если там будет крутиться, или тут можно вот так полностью запеленать аж по спине, вот так, а по спинке, вот так хорошо. Потом здесь еще что-то еще положить, вот так. Вот, и согревать. И очень хорошо согревать, очень хорошо потом отходит мокрота. Оно, если кашель, то он становится более влажным. Ну, в общем, короче, будет выздоровление. Такой компресс, конечно, лучше делать на ночь. Или же, если днем, то надо, чтобы это был постельный режим до компресса, после компресса. Ну, в общем, чтобы человеку было или ребенку было тепло. И если, конечно, повышенная температура больше там 38, может и 5, то надо смотреть, что этот компресс может еще больше увеличить температуру. Но если вы при этом укутаетесь, если вы еще выпьете чая, скажем, с малиной или же с цветом липы, ну то есть патагонные, любые патагонные чаи, которые дадут вам потоотделение, то температура наоборот будет спадать и вам будет лучше. Вот, поэтому, ну, таких особых противопоказаний, конечно, нет, кроме температуры, а там вы будете сами еще смотреть. Если это ребенок, то будете смотреть, чтобы, естественно, компресс не остыл совсем. Вот, и если человек или ребенок пропотеет, надо обязательно поменять одежду на другую, теплую. Смена должна быть обязательно, но ни в коем случае нельзя ребенка мыть, там, мочить и себя в том числе, если это касается этот компресс вас. Ну и все, будьте здоровы, лечитесь, это очень действенно. Вот, и всего самого хорошего.